Как собаки на цепи тяжелой тявкает за лесом пулемет, и жужжат шрапнели, словно пчелы, собирая ярко-красный мед. А ура вдали, как будто пенье трудный день окончивших жнецов. Скажешь, это мирное селенье в самый благостный из вечеров. И воистину светло и свято дело величавое войны. Серафимы, ясные крылаты, за плечами воинов видны. Тружеников, медленно идущих на полях, омоченных в крови, подвиг сеющих и славу жнущих, ныне, Господи, благослови. Как у тех, что гнутся над сохою, как у тех, что молят и скорбят, их сердца горят перед тобою, восковыми свечками горят. Но тому, о Господи, и силы, и победы царский час даруй, кто поверженному скажет: «Милый, вот, прими мой братский поцелуй».